триколорами. В смысле? Флаг России. Да ладно. Во всех городах обязали. Да это нереально. Надо подальше отойти, а то я, блин, хрен с ним. Пойдем вон туда. Охерительно! Не шутя. Правда, это прикольно. Мусор падает. Да. Вот он триколор. Да это не триколор, два колор. Звуковая волна лупит, да. Опупеть. Заряд примерно как моя зарплата. Ну, побольше. Один заряд? Да. Более, наверное.
Триколор-то получается. Ты все проебал. Все в записи есть. Прям с полосой, как он так сделал. Да, хлама летит, конечно, знатно. О, красивый. Ни хера себе, блин. Красивенно. Блин. Были у меня длинные волосы, они бы уже назад улетели. О, охереть. Откуда? Я глаза всем выжгл нахрен. Ну сейчас уже, наверное, триколор будет. Охереть. Все. The end. Думаешь? Школа стекла. 10 минут всего. Это было круто. Ногинск, 9 мая 2015 год. Конец связи.